Дисциплинарный комитет премьер-лиги принял коррупционное решение по спадаче Куницына, соответственно, о том, чтобы дисквалифицировать Афалаби и наложить на него штраф в размере 540 тысяч долларов. Сегодня мы получили решение ФИФА, в котором указано, что Таврия в течение 30 дней должна, наоборот, Таврия должна выплатить Афалаби деньги. И второе решение, то, что Таврия лишена заявлять футболистов в течение двух трансферных периодов. Это решение только по Афалабе. Это он только один. Плюс еще 8 человек ждет очереди. То есть если эти 8, а еще примут, то лет на 5 закроют трансферное окно Таврии. И я разговаривал лично с Даниловым. Данилов мне сказал, что все будет рассмотрено честно и, как говорится, в срок. Все оказалось совсем не так. Кто-то должен пострадать. Он мне обещал, что люди эти будут уволены. Бондарев сейчас пошел исполнительным директором Федерации футбола Украины. Я считаю, я не знаю, должны обязательно и тот же Данилов. Если ему самому не стыдно, или сам может подать в отставку, или я хочу сказать, должен наказать людей, тех, которые принимали это решение. Потому как таким образом они подставили не просто там э, футбольный клуб, там Таврия, Куницын, Жулик, это ясно, но они подставили э, Федерацию футбола Украины и весь украинский футбол перед ФИФА, что в Украине решаются определенные вещи не совсем корректным путем. Не под эгидой закона, а под эгидой телефонного права.